как ремонтировать. Да. Ну, Не, ну это сколько? чушечка 4. хорошенькая. 4, наверное, да? Какие 4 больше? Сейчас У меня весы есть. Ми теж якісь трохи рибаки. Так, если 4, то мы выкинем его. Не. А если 5, тогда оставим. Так что вот так. Ребята довольные, молодцы. Конечно, ну що, Ну, конечно, это ж рыба, да, ведь? п'ятерочка є.